я хочу, как ветер петь и над землей лететь, но так высока и так близка дорога в облака. Может быть, ты будешь ждать, а может быть и нет. Дело твое. Если вдруг меня позвать захочешь в тишине, крикни в окно. Эй, где ты, ветер мой? Эй, где же ты? И я вернусь домой даже с самой большой высоты. А я хочу, как ветер, петь